Так, покажу люфт на стойке, какие скрытые люфты бывают. Два миллиметра люфт. Стучит, и никто не может понять, что стучит. А вот оно, что стучала стойка, потому что здесь боковой люфт просто нереальный. Сейчас приближу, покажу какие. Подергай. Вот это такой люфт, который не слышно и не видно, а он есть в машине. Ну вот разобрали Каяба вкладыш. Стучал он везде, он стучал. По бокам было не дотянуто, вернее гайка была дотянута. А надо было кинуть сюда вниз шайбу. То есть не хватало зажима, поэтому и стучал. Сейчас поставим туда шайбу в стакан. Получается, вот этот вкладыш, он стучал в стакане. Хотя гайка была затянута полностью, не хватило просто этих там 2 миллиметров. И вот оно даже здесь крутилось, вытерлось. Ну, в общем, сейчас подложим шайбу в стаканчик, и все будет ходить, ничего стучать не будет.